Всем приветики! Вы на канале Арена Лайфли, и сегодня утро. Утро позднее у меня. Я сегодня поздненько так проснулась и только-только встала. Только-только встала. Знаете? Ну, я не знаю, не буду говорить, сколько время. Вот. Хотя нет. Нет, я где-то полчаса назад. В общем-то. Вот. И сегодня я решила показать вам мое утро. Что я делаю по утрам? Как я умываюсь? Вот. Все это я вам сейчас покажу. И потом покажу, что я еще могу делать по утрам. Конечно, завтракать. Я не знаю, что я сегодня буду есть. Ну что, я установила уже камеру, и я думаю, вы меня хорошо видите. Я вас, правда, не очень. Камеру не вижу, как я там получаюсь. В общем-то, вот раковина вот здесь. Вот это кран, вот это кран. Вот раковина. Да, то есть вот получается ниже этого крана раковина. Да? Телефон стоит на раковине. Я его защитила от воды. Сюда, в принципе, сухо здесь. И вода, в принципе, не должна попадать. Первое, что мы делаем, это обязательно я убираю. Ребят, я уже готова и иду к маме. Все, я взяла. Наушники не взяла, кажется. Да, наушники забыла. Забыла наушники. И иду к маме. И что? Меня не покормят? Нет. Ни за что. Вы слышали? Да. Так, в общем-то, я пришла. Мася согласилась меня покормить. Покажем массу. Вот. Сейчас буду кушать массу вот такую с вишней. Творожная масса. К завтраку еще сметану сюда сейчас добавлю. А потом что-нибудь еще поснимаю, пойду монтировать. И будешь худеть. Буду худеть. Погляжай. Я буду худеть. Я уже поела, я уже сижу. Вот, мама пошла немного поспать, потому что сегодня рано встала. Рано встала и захотела спать, она пошла на полчасика поспать. И хочу сказать, что я, скорее всего, наверное, поеду все-таки, поеду. Вот, я поеду, заберу тетушкин ноутбук, моей тети ноутбук у моего двоюродного брата. Он был у него пока, в общем, с переездами, с этими он был, в принципе, не нужен, он был у него. Вот. А сейчас он понадобился, потому что у нас один ноутбук мой, но его не хватает, потому что тете хочется смотреть фильмы, а мне хочется смотреть любимых блогеров и монтировать видео теперь. Вот. Ну, в общем-то,
Так. Что еще? Вот. Ну, поеду, соберу ноут. Снимаю. Брат снимать не буду. Вот. Ну, а так себя поснимаю, конечно же. Пока сижу. Потом пойду посмотрю какие-нибудь видео блогерские мои. Ну, не мои. Любимых блогеров. Посмотрю видео и буду монтажить. Честно говоря, мне понравилось, и мне хочется поузнавать еще чего-нибудь новенького в этой монтажке. Но моя тетушка ушла в магазин. Ей нужно в магазин. Магазин одежды. Она пошла здесь недалеко. Ей нужно купить какую-нибудь обувь. Ребят, мама проснулась. Я иду в магазин за хлебом. Ребята, такое солнце на улице. И вот такой холодный ветер. Прям холодный ветер вообще. Вот это так хорошо на улице. Было бы, если бы не ветер. Иду в ближний магазин сейчас. Хлебушка куплю. Вот. Мама хочет салатик съесть. Она делала сыр, яйца, чеснок, майонез. Плавленькую дружбу, есть карат. Вот. Вкусный. Очень вкусный салатик. Ну, конечно, подсолите, все. Очень вкусный салатик. И, как по мне, недорогой. Уже в магазин. Сейчас вам покажу, как уже хлеб беру. Я купила хлеб в магазине Сеньор. Вот он там. Столичный черемухи, по-моему, еще белый какой-то позже. Такой ветер поднялся. Прям тепло. Вот, видите, здесь не тепло, верхний. Солнце спалит, а там очень сильный ветер. И нет солнца, поэтому так вот, не очень тепло. И здесь тоже, но здесь кривый ветра нет, видите? Вот, так вот тут вообще тепло по этой зоне. Ку-ку. Дочечка пришла. Хлебушка принесла. Я пришла. Я тебе сейчас расскажу, какая там погода. Это здесь такой жуткий ветер. И возле Сеньора, где ветер, солнца нет, там вообще холодрыга страшная. А где солнце, вот, когда идешь по этому, ну, где гараж, там вообще хорошо, там солнца, ветра нет. Так, чек. Так, вот что я взяла. Это черемушки, хлеб столичный, нарезку на массу. И вот этот я первый раз беру. Мне, если честно, у меня есть два производителя, два хлебозавода. Производителя, не знаю. Две пекарни, которые мне очень нравятся. А потом покажу. И взяла тоже черемушки, батон. Нарезной, нарез. Так, в общем же, я пришла с магазина, и нам с мамулей захотелось черешин. Вот, и я намыла черешин. Половину съела, пока мыла. Они не влезали в тарелку, так что я это сделаю с добрым намерением. Ой. Тетушка еще не пришла, но я думаю, мы с ним вместе сегодня поедем. Хотя, не знаю, может быть и одна я. Вот, но пока мы едим черешню. Без вас.